Всем привет, ребята! Я хочу поговорить о таком сайте, как Rich Birds. Это сайт, которым действительно можно заработать неплохие суммы. Действительно неплохие суммы. Этот сайт уже работает действительно долго, и отзывы на ним действительно положительные. Итак, этот заработок заключается в том, что ты собираешь яйца с птиц, которые несут тебе, продаешь от яйца и получаешь серебро. За это серебро можно купить еще птиц, чтобы получить большой заработок. Или уже продать и вывести на кошельки. Итак, я сейчас покажу, что за кошельки можно. Можно выводить на Яндекс деньги, Киви, WebMoney и Payer. Итак, я уже хочу Киви, вот мой Киви. Что еще? Ну, этот сайт зарабатывает, понимаете? На этом сайте круглосуточная поддержка, 24 часа, если что. Еще в этом сайте есть ежедневный бонус, который вы получаете. Вот, я сегодня получил. Я получил сегодня 114 монет. И каждый день по 114 монет, если так быть. Так, бесплатно. Еще в этом сайте есть бесплатные птицы. Вот. За то, что посмотреть видео, поставить лайк, подписаться на канал, поделиться видео. 1000 монет и одна штука птиц. Одна штука. Итак, 8000 за режиссер на сайте попробовать свои силы на демо-счете. И бонус для тех, кто пополнил баланс на 1000 рублей. Вот это можете не выполнять, можете выполнять как хотите. Я вот это хочу еще попробовать. И хочу записать так. Ладно, итак. Ссылка на это видео будет внизу. Заходите, получите бонус в 1000 монет. За эту 1000 монет вы можете купить первую птицу и начинать уже не зарабатывать приличные суммы. Итак, с вами был я, Марк. Если вам понравилось это видео, поставьте, пожалуйста, лайк, напишите свои комментарии, свои отзывы по этому сайте. Всем до свидания.